Кто? Они. Ребята, которые строим за мной, ходят 24 часа в сутки? Нет, конечно, ты что? Слушай, Юль, Подожди, я должен сказать, на самом деле давно надо было, я просто не мог. Что? Подожди. Я тебя... Гугл, я знаю. Знаешь? Ну, конечно, знаю. Спасибо. Привет, пап. Привет. Понял. Спасибо. Нет? На работу?